Евгений Винокуров в «Метель» читает Павел Беседин. Я жизнь свою, как бритву, тонко правил, хотел, чтоб без зазубринки была, жизнь оказалась просто шире правил, любых. Она черна, она бела. Вот занавески длинные из тюля, натерт паркет. Будь умник, не сбеги. Жизнь развезло, смотри в окно, чистюля. Натягивай до бедер сапоги, ворчит шофер. Он, видно с перепою, повсюду тьма. Где мы сейчас, Бог весть, и хлещет дождь, сечет глаза крупою. И ты поймешь, вот эта жизнь и есть.